Очень сильный ураган дует сегодня. Сегодня 26-е. Надо с этим орехом что-то делать, потому что по крыше бьет. Ну, если слышно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, как же сильно его колыхает. Сильно надо ветки поукорачивать, пообрезать, потому что всю крышу побьет. Более компактнее сделать, потому что очень мотовило очень большое у него. Ой-ой-ой-ой-ой. Короче, покажу. Наверное, мы сегодня подобрежем его, потому что опрыскивать в такую ветреную погоду невозможно. Сегодня опять выходной. Сильные ветреные дни, а орех надо подобрезать. В общем, покажу, что будем делать. Все. Хорошего настроения всем, хорошего дня.